Вот они, бабочки, на будлейке сидят. Вот, посмотрите, солнышко вышло, и вот они все прилетели. Смотрите, сколько цветочков, 3-4 цветочка. И на каждом цветочке по 2 бабочки. Какая красота. Не хотят никто зимы. Все хотят лета. Вон сверху, смотрите, какие. Вон они сидят. Здесь. Ай-яй-яй, вон они порхают, порхают. Бабочки любят этот цветочек. Этот цветочек бабочек. Ай, красота. Все хотят лета. Все хотят тепла. Ай, какие красивые бабочки. Лазит, лазит там. У меня тишины не бывает. Утки шумят, соседи траву режут, косят. Боже, боже, не бывает тишины. Осенью, в принципе, не бывает, а летом бывает тишина. Я так не люблю вот эти газонокосилки. И мой сын не любит. У нас электрические косилки. Потому что шума нету. Вот. Будем любоваться будлейками, ой, которые отцветают. И все. И наступит зима. Говорят, вроде бы воскресенье. В Москве уже выпадет снег. Не хочу снег, не хочу снег, не хочу зимы.